Здравствуйте. Мы продолжаем с вами изучать недельную главу ЦАВ. И сегодня у нас шестой урок этой главы. Напомним, что в этой части главы мы изучаем с вами, как произошло посвящение сыновей Аарона в роль священнослужителей, как они стали коинами, как одежды, которые надел на них Маше, стали одеждами священнослужителей, и как сам мешкан переносной храм, который евреи собирали и разбирали в течение своего 40-летнего странства по пустыне, стал храмом. Освящение этих предметов и переход их из статуса физических предметов в статус предметов священных, это как раз и есть процесс помазания, помазания на священнослужение, и мы продолжаем с вами изучать это в нашей недельной главе. И подвел он второго Овна, Овна уполномоченья, и возложила Аарон и его сыны руки свои на голову Овна. И заколол он, и взял Маше от крови его, и возложил на перегородку правого уха Аарона, и на большой прав... палец его правой руки, и на большой палец его правой ноги. И приблизил он сынов Аарона, и возложил Маше от крови на перегородку их правого уха, и на большой палец их правой руки, и на большой палец их правой ноги. И окропил Маше кровью жертвенник вокруг, и взял он тук и курдюк, и весь тук, который на внутренностях, и перепону печени, и две почки, и их туки, и правую голень. А из корзины опресноков, которая пред Господом, взял он один пресный хлеб и один пирог елейного хлеба и одну лепешку и положил на туки и на правую голень. И положил все на ладони Аарона и на ладони его сынов и совершил этим проведение пред Господом. И взял Маше это с их ладоней и воскурил на жертвеннике сверх все сожжения. Жертва уполномочения – это в благоухание, удовлетворение, огнепалимая жертва – это Господу» и взял Маше грудь и совершил ею проведение пред Господом. От овна уполномочения для Маше было это долей, как повелел Господь Маше». Здесь, в этом сегодняшнем отрывке, мы несколько раз встретили с вами слово «уполномочение». Это жертва уполномочения. Милуим, Само слово милуим дословно можно перевести как наполнение. Ну, когда человек вступает в какой на какой-то пост, вступает в какой-то новый статус, происходит наполнение этого человека этим новым статусом. Так вот, наши комментаторы поясняют, что храм был наполнен новым статусом, одежды, которые одели на себя дети Аарона, да и сам Аарон, они были наполнены новым статусом, да и сама семья Аарона первосвященника приобрела теперь новый статус, теперь они стали семьей коинов, и по мужской линии будет передаваться этот новый статус всем дальнейшим поколениям. Но это, конечно, простое понимание фразы ⁇ Милуим ⁇ наполнение новым статусом, а вообще-то, если копнуть чуть глубже, то мы с вами увидим, что вакантное место, вакансия священнослужителя была открыта, не наполнена с момента сотворения мира. Всевышний хотел видеть э, Адама, э, произведение своих собственных рук, хотел его видеть в роли священнослужителя, но Адам эту э, ответственность, как мы знаем, не оправдал, также не оправдал ее э, ни Каин. Не Эвель, который был убит братом, но в дальнейшем мог бы взять на себя эту функцию, он тоже ее не взял. И дальше, и дальше вся человеческая история, вплоть до этого момента, когда сыны Израиля обрели свободу, вышли из Египта, в пустыне построили э, переносной храм. Даже здесь Всевышний предполагал, что первенцы 12 колен Израиля, а первенцы есть в каждом колене, чтобы вот они все вместе, будучи вот такой вот э, пестрой, разношерстной. Э, семьей священнослужителей примут эстафету э, священнослужения, станут коинами но они сделали золотого тельца и опять эта вакансия осталась пустой, не наполненной и вот пока не пришла семья Аарона первосвященника и не наполнила собой не заняла собой это вакантное место место оставалось абсолютно открытым и вот поэтому Наши мудрецы говорят, что слово Милуим и слово Шламим ⁇ это как одно и то же слово. Наполнение и мир умиротворение, это одно и то же слово. Потому что пока в этом мире пустым, вакантным оставалось место священнослужителей, точно так же в этом мире не было гармоничности, в этом мире во вселенной не было умиротворенности. И вот поэтому-то наши комментаторы подчеркивают, что наполнились сейчас не только предметы и люди новым статусом, а мир наполнился гармонизацией, мир наполнился умиротворением Творца, то есть Бог наконец-то впервые за всю историю человечества э, смог посмотреть сум с умилением на результат своего творчества и сказал, вот теперь, наконец-то, я доволен. Поэтому процесс э, наполнения, процесс изменения статуса коинами и храмовой утварью и одеждами священнослужителей, это не просто э, какой-то э, ритуал помазания, а это есть не что иное, как первый в истории человечества акт когда, когда Всевышний, как Творец, доволен э, результатами своего творения. Вот поэтому-то и говорится, что милуим – это шламим, наполнение э, – это и есть умиротворение. Ну, остается снова напомнить, что мы с вами и есть, по большому счету, вот те самые коины, которые выполняют необходимые ритуалы, необходимые жертвы в храме. Только храмом нашим с вами является храм нашей души. И то, что мы не все происходим из рода коаним, из рода священнослужителей, ну так мы же и не претендуем на приношение жертв в Иерусалимском храме. У каждого из нас с вами в глубине сердца есть свой малый храм, свой малый жертвенник, и мы как коины в состоянии истинной святости и чистоты ежедневно входим в наш внутренний храм, и вот там, в внутреннем храме нашей души, мы должны исполнять все законы, и все предписания для того, чтобы умиротворение, то есть позитивное настроение Творца полностью благословениями растекалось по всем областям нашего человеческого бытия, чтобы мы чувствовали эту браху, божественное благословение во всех аспектах нашей с вами человеческой жизни. На этом наш сегодняшний урок по недельной главе заканчивается.